Добрый вечер. Сейчас подождем, пока люди подключаются. Кто уже здесь, напишите, пожалуйста, как видно, как слышно, чтобы я, если что, отрегулировала. Ну и кто-нибудь еще напишите тему, все про кашель, и я ее прикреплю, чтобы знали, о чем будем сегодня разговаривать. Как всегда, будет эфир по плану. Вопросы можно задавать по ходу эфира. Я или сразу буду отвечать, или вернусь в конце. Если останется время, очень постараюсь это сделать. Ваши вопросы я тоже все изучила. Кто оставлял, часть из них обсудим в первой части, а какие-то из них отвечу, соответственно, в конце. Да, спасибо большое, за видно и за слышно. И тему еще, пожалуйста, напишите кто-нибудь. Кашель или все про кашель, кому как нравится. Да, спасибо. Здрасте, участники чата. Участницы. Спасибо. Так. Все, тему прикрепили. Будем начинать. Кашель, неважно у какого это человека, в зависимости от его возраста, у ребенка или у взрослого, это важный рефлекс, который должен быть. Важный механизм, который помогает организму избавиться от чего-то чужеродного. Это может быть пыль, инородное тело, мелкие какие-то частицы, вирусы, бактерии и много-много разных других элементов, которых не должно быть в дыхательных путях. Поэтому важно помнить, что кашель подавлять нужно только в самых крайних случаях, когда есть для этого объективные причины. Хорошо, что кашель есть, иначе мы бы с вами здесь не разговаривали, а давно бы вымерли уже по причине того, что все задерживалось бы в организме, а не выводилось во внешнюю среду. Поэтому, если есть кашель, это хорошо. Второй вопрос, как с ним бороться и что с ним делать. Основные причины кашля у детей будем рассматривать, у взрослых, потому что есть много внелегочных причин, но это не наша с вами тема. Поэтому основные причины кашля у детей – это все-таки вирусные и бактериальные инфекции, которые вызываются вирусами и бактериями, которые действуют на разном уровне. То есть причина кашля еще может скрываться в разном поражении органов, назовем это так. То есть бывает кашель, который связан с першением в горле, бывает кашель, который связан со стеканием слизи по задней стенке глотки, бывает кашель с воспалением связок, ларингиты, гортани, с воспалением трахеи, ларинготрахеиты, и дальше вниз у нас идут бронхиты, пневмонии, альвеолиты, бронхиолиты. В общем, в зависимости от точки приложения вируса, инфекции, бактерии, у нас будет разный кашель, соответственно, разная причина для его возникновения. Соответственно, у нас будут разные способы для его лечения. Мы сегодня с вами разберем основные моменты, на что вам в первую очередь надо обращать внимание, как лицам, мамам, другим родственникам, которые в первую очередь оказываются рядом с ребенком. Для того, чтобы правильно оказать первую помощь, не навредить какими-то ненужными действиями и, что важно, правильно оценить ситуацию. Потому что для того, чтобы медицинский работник, к которому вы обращаетесь или который приезжает к ребенку по скорой помощи или на дом вы вызываете врача, будет опираться на ваш рассказ. Иногда бывает так, что острую ситуацию врачу застать не удается, то есть что-то происходило, например, ночью, а вы вызывали скорую помощь, скорая помощь оказала свою необходимую помощь, и, соответственно, проявления после ночи уже другие. Врач не видит эту картину, он может только с ваших слов понять, что происходило. Поэтому задача мамы правильно и адекватно описать все симптомы, их начало, их динамику,
предпосылки, причины, что как развивалось. Для начала расскажу небольшой практический случай из практики. У меня по этой теме пост написан, но он очень хорошо показывает важность анамнеза. Когда я работала в стационаре, кто не знает, мало, наверное, кто знает, я работала в городе Ярославле врачом-педиатром в стационаре для детей до 3 лет. То есть у нас называлось инфекционное отделение патологии детей грудного и раннего возраста. То есть там лежало все, что можно, до 3 лет. А любая патология, кроме острых инфекционных, ОРВИ, это была неинфекционная больница. Ну и, соответственно, у нас всевозможные кашли, бронхиты, обструкции, пневмонии и все, что с этим связано. И вот по дежурству поступает ребенок с проявлениями обструктивного бронхита, причем он был повторный. То есть мальчик 10 дней назад заболел, кашель, температура, все как обычно. В первые сутки он был госпитализирован в инфекционную больницу. Температура была высокая, проявления обструкции были достаточно приличные, поэтому потребовалась госпитализация. Сделали снимок, на снимке было все чисто, поэтому симптоматическое лечение, ингаляции. Ребенок своевременно был выписан через 6-7 дней с улучшением, с отсутствием практически жалоб на домашнее долечивание. Назовем его так. И вот через 1 день у него вновь возвращение тех же самых симптомов. Опять повышение температуры, опять кашель, только все немножко уже в более осложненном виде. То есть температура выше, самочувствие хуже, кашель хуже. И с учетом того, что он уже был условно свежий, он поступал уже в другое отделение, в другую больницу, то есть к нам. И была моя очередь, я его принимала. Казалось бы, с виду ничего сложного нет особенного, но проблема была в том, что когда я начала его слушать, была отчетливая асимметрия в проведении дыхания. То есть дыхание справа проводилось нормально, были слышны хрипы, было слышно, как проходит воздух, соответственно, с левой стороны, точнее наоборот, а с правой стороны дыхание было практически не слышно, что не очень характерно для этого возраста и не очень характерно для той картины, которая сложилась у меня в голове после рассказа мамы. Соответственно, посыпались другие вопросы, а не давился ли ребенок, а что происходило, а рассказывайте, а где снимок, и много-много разных нюансов. И, соответственно, тут внезапно у мамы в голове всплывает факт того, что ребенок накануне предыдущей болезни, не сейчас, а вот 10 дней назад, прыгал, веселился, и в это время он жевал арахис. Жевал арахис, подавился, закашлялся, никаких приступов потери сознания, осенения, асфиксии или еще что-то не было. Соответственно, прокашлялся, и все про этот факт благополучно забыли. Но это было важно в данной нашей ситуации, потому что именно инородное тело в виде раздробленного арахиса послужило причиной развития его обструктивного бронхита. Соответственно, на рентгенограмме подтвердилось затруднение при прохождении в правом бронхе, потребовалась экстренная бронхоскопия, антибактериальная терапия и, в общем, много-много разных других процедур. Всего этого можно было избежать, во-первых, соблюдая правила безопасности, правила поведения ребенка с едой, во-вторых, не забывая никакие нюансы при сборе анамнеза. В предыдущий раз папа был госпитализирован, точнее, мамы не было в тот момент дома, когда все это дело произошло, поэтому она знает это со слов. Но, тем не менее, когда вы рассказываете, что с ребенком произошло, важно обращать на любые детали, на любые моменты, для того, чтобы врач сориентировался в правильную сторону. Потому что проявления похожие, а причины совершенно разные. Поэтому очень-очень внимательно обращаю на это особое внимание. Ну, теперь вернемся, собственно, к вариантам. Самый частый кашель, который, как правило, беспокоит, он не сильно страшный, назовем это так. Наиболее частая причина кашля – это сухость слизистых, сухость ротовой полости, задней стенки глотки, гортани, и вызвано именно раздражением рецепторов и кашлевых рецепторов, которые расположены вот, собственно, где-то вот здесь.
Кашель может быть сухой, приступообразный, продуктивный, то есть влажный тогда, когда мы слышим, что у ребенка отходит слизь или мокрота. В общем, он может быть совершенно разный. По этой же причине еще один вариант, когда стекает слизь по задней стенке глотки, кашель может быть и сухой, и приступообразный, в общем, всяческий. Такой кашель, как правило, достаточно безопасен, он не требует какого-то специфического лечения. Он проходит, можно сказать, самостоятельно, если мы соблюдаем ряд условий. Про них уже 500 тысяч раз говорила, и сейчас буду еще раз говорить. Важные условия – это обильный питьевой режим. Он нам нужен, во-первых, для ускорения обмена веществ, когда ребенок болеет. Во-вторых, он нужен для увлажнения слизистых. В-третьих, он нужен для разжижения мокроты. Вне зависимости от того, пьет ребенок какие-то сиропы, лекарства или нет. И это, как правило, 95% успеха лечения, если мы говорим про простой кашель. Я на своем ребенке недавно это показывала, можете верить, можете нет, но в последнее время мы обходимся именно водой и добрым словом, как я люблю это называть. Плюс важно очищение, орошение слизистых носа и ротовой полости, и влажность и температура в помещении. При соблюдении вот этих вот совершенно несложных условий кашель проходит самостоятельно. Да, не за 2 дня, не за 3, как мы все хотим, потому что нам надо на работу, или потому что надоело болеть, или уже невозможно слушать этот кашель, а за 5-7-10 дней. Важно оценивать наличие положительной динамики. Для того, чтобы один кашель переходил в другой вид, меньше беспокоил ребенка, никак не отражался, скажем так, на его сне. И вот на основании этой положительной динамики мы наблюдаем. Важный момент. Если у ребенка есть какой-то кашель, неважно сколько ему лет, обращаемся всегда к врачу. Потому что с соплями мы можем сами разобраться условно без консультации врача первые несколько дней. С проблемами с горлом можно разобраться самостоятельно, опять же, первые дни. Но с кашлем лучше все-таки сразу обращаться за осмотром, потому что важна динамика. То есть в первый день болезни может быть одна картина, и дальше она будет меняться. И поэтому важно именно объективные данные, то есть то, что услышит доктор на приеме, и как эта динамика будет меняться. Потому что вы не можете провести аускультацию дома ребенка. Хотя очень часто от мам слышу: вот бы я научилась пользоваться фонендоскопом и слушала бы своего ребенка. Но прекрасно представим ситуацию, что мама умеет слушать, наслушала хрипы, и что дальше? То есть мало наслушать хрипы, мало понять, есть они или нет. Важно правильно оценить их причину, вообще их наличие, должны быть они здесь или не должны быть в контексте развития болезни, в контексте жалоб ребенка. Поэтому умеете вы слушать, не умеете вы слушать, большой роли это не играет. Значит, по поводу простых вот этих вот кашлей, которые сопровождают практически любую вирусную инфекцию, спасаемся таким образом. Если какой-то бывает очень сильно сухой, першащий кашель, приступообразный, иногда с приступами рвоты, это есть такая особенность у некоторых детей, когда кашлевые рецепторы расположены близко с рвотными рецепторами. Рецепторы рвоты и рецепторы кашля, они расположены примерно в одном и том же месте, в области горла, соответственно, между ними есть какое-то пространство, какое-то расстояние. У некоторых детей это пространство минимально, поэтому любой кашель, даже незначительный, он может провоцировать рвоту. В таких ситуациях, когда приступы кашля мешают ребенку есть, пить, спать, можно использовать противокашлевые препараты, но только с назначением врача. Систематически, регулярно и самостоятельно мы не назначаем эти препараты. Исключение составляет коклюш. Но для того, чтобы коклюш диагностировать, надо обратиться за медицинской помощью, поставить этот диагноз и назначить своевременное адекватное лечение. Сухой приступообразный частый кашель,
Важно смягчать, но для этого мы с вами обсудили. Важно совершать часто глотательные движения, увлажнять слизистую, дышать влажным теплым воздухом. При наличии соплей, какого-то такого першащего кашля, когда у нас причина не ниже горла, то есть вы это не сами решаете, а с врачом тоже обсуждаете этот момент, ингаляции не показаны. Они могут быть эффективны, как кто-то говорит, что мы на любые сопли, на любой кашель, подкашливание, першение в горле делаем ингаляции, нам становится лучше. Все логично. Когда проходит ингаляция через небулайзер, я говорю сейчас про них, слизистые увлажняются, слизистые очищаются, слизь размягчается, разжижается и легче становится все это дело вывести. Но параллельно с этим 2-3-4 мл физраствора или еще какое-то лекарственное вещество вы туда добавляете, опускается в легкие и, соответственно, в нижние дыхательные пути. Вопрос: зачем это надо делать, если там все в порядке? Зачем вашему ребенку лишние 3-4 мл жидкости 2-3 раза в день в нормальных, здоровых, неболеющих органах? Каждый раз, когда вы хотите взять ингалятор при таких ситуациях, вспоминайте, зачем вы это делаете. Потому что для лечебных целей это не требуется. Может помочь, но может и навредить намного больше, чем будет положительный эффект. Следующая причина наиболее частого кашля – это постназальный затек. Постназальный затек – это стекание слизи по задней стенке глотки. Особенно выражено проявление кашля такого в горизонтальном положении – это преимущественно сон. В тихий час сон или в ночное время. Для того, чтобы уменьшить проявление такого кашля, следим за состоянием слизистой носа, то есть своевременно очищаем, орошаем, увлажняем, своевременно удаляем слизь. Используем сосудосуживающие на сон, на ночь, потому что тем самым будет уменьшаться количество слизи, которая стекает, плюс контролируем положение ребенка во время сна. Как правило, такой кашель преимущественно беспокоит при горизонтальном положении на спине, то есть когда ребенок спит, запрокинув голову немного назад еще. Поэтому для того, чтобы уменьшить, опять же, эти проявления, обеспечиваем какое-то приподнятое положение. Можно ребенка положить на подушку, если он не спит на подушке. Можно более высокую подушку создать, если он спит на небольшой подушке. Или если мы говорим про маленьких детей, то под матрас со стороны головы кладем свернутое одеяло, пеленку, небольшую подушку для того, чтобы приподнять головной конец. Маленьких детей не кладем ни на какие ни подушки. До года подушки и любые элементы мягкие в кровати ребенка запрещены, потому что это может перекрыть дыхательные пути. Поэтому или кровать приподнимаем с одной стороны. Тем самым возникает небольшая горочка, где-то 45 градусов, которая позволяет слизи не ложиться на заднюю стенку глотки и не раздражать эти кашлевые рецепторы, а благополучно стекать. Иногда во время приступа такого кашля ночью достаточно ребенку просто попить. Меняем положение, даем жидкость, слизь проглатывается, слизистые очищаются, причина кашля уходит. В редких случаях сюда могут подойти противокашлевые препараты, которые уменьшают кашлевой. Вот этот уменьшает возбудимость кашлевых рецепторов на ночной сон. Но опять же, это с назначения врача. Я сейчас не буду обсуждать какие-то препараты конкретные, потому что это неправильно. Очень много у нас лечения самостоятельного, без назначения, без осмотра, и, соответственно, много потом разных проблем возникает. Поэтому любой кашель только с врачом. По поводу всяческих сиропов, растительных, отхаркивающих, муколитических и всех остальных. При тех ситуациях, которые мы сейчас с вами разобрали, они как минимум не нужны, потому что можно обойтись без них. Я на своем опыте, на своей практике, на своих детях все это 10 раз уже проверила. То есть раньше у меня тоже руки чесались,
Я при первых каких-то признаках кашля тоже давала бромгексины, АЦЦ, лазолван, еще что-то, в общем, что было под рукой. Ну, сейчас я поняла, что и без этого все прекрасно проходит. У детей стараемся придерживаться той тактики, во-первых, не навредить, во-вторых, минимум каких-то лекарственных веществ. Не нагружаем растущий организм, не провоцируем аллергические реакции, которые вполне вероятны на фоне использования особенно препаратов растительного происхождения, особенно препаратов, где несколько компонентов из нескольких растений, потому что аллергические реакции бывают очень серьезные. То есть мы хотим помочь, даем ребенку какой-то сироп, а у него развивается аллергическая реакция с усилением кашля, с появлением одышки, с какими-то другими неприятными проявлениями, кожные проявления. Поэтому у детей на первом году никаких сиропов, это точно. Если какие-то лекарственные препараты, то в форме растворов, для того, чтобы минимизировать лекарственное воздействие. И опять же, на первом году это только под контролем врача. Потому что маленькие дети, они на то и маленькие дети, что растущий организм и как он себя поведет в данной конкретной ситуации, предсказать практически невозможно. Поэтому общие рекомендации есть, а дальше все в индивидуальном порядке. Следующие причины у нас идут более серьезные, и которые уже требуют какой-то более серьезной помощи. Это мы говорим с вами про ларингиты, ларинготрахеиты, стенозы и все, что связано с этим местом. То есть это у нас идет средние дыхательные пути, где связки, гортань, трахея. Сегодня у нас была, у меня точнее, жаркая ночь, потому что с 3 или с 4 мамами переписывались до часу ночи, подбирали дозы пульмикорта, как облегчить стеноз, чтобы не поехать, чтобы скорую не вызывать, чтобы не поехать в стационар. Поэтому тема на сегодняшний день, на данный момент очень актуальна. Ларинготрахеитов много, обструкций много, бронхитов много, всего сейчас много. То есть погода нестабильная, поэтому какой-то определенной инфекции, как обычно бывает, нет. И гриппа сейчас много, и вот всего того, что я перечислила. Поэтому тема актуальна. Причина ларингитов, ларинготрахеитов и стенозов, как правило, вирусная инфекция. Здесь может быть два момента. Во-первых, это определенный вирус, который сразу начинается с таких проявлений. То есть не постепенно, как иногда бывает, сопли, подкашливание какое-то, а только потом лающий кашель, сиплость, приступообразный сухой кашель, затрудненное дыхание, если более серьезный вариант. И плюс ряд детей имеет это как особенность реакции. То есть на любую вирусную инфекцию, которая не подразумевает такого течения, ребенок может среагировать проявлением ларингита, ларинготрахеита или стеноза гортани. Назовем по-простому. Мамы таких детей об этом прекрасно знают. Первый раз страшно и непонятно, дальше уже учатся и знают, чем помочь и как помочь. Это, как правило, перерастается у всех по-разному. У кого-то после 3 лет, у кого-то ближе к 5-6. Ну, то есть это удел до школы. Если рецидивирующие частые ларинготрахеиты сохраняются и дальше, то надо разбираться с причиной, потому что аллергия здесь тоже может играть определенную роль. Основные клинические проявления, чтобы мы с вами могли подумать о том, что это ларингит, ларинготрахеит или стеноз гортани. Во-первых, это осиплость голоса. Вовлекаются связки за счет того, что они отекают, воспаляются и действует вирус. Проявления могут быть достаточно разные, от легкой осиплости до выраженной осиплости, потери голоса. На этом фоне возникает очень неприятный, как его называют, лающий кашель, который достаточно болезненно воспринимается, звучит ужасно. И самый крайний вариант – это когда еще сопровождается
выраженным отеком и затруднением дыхания. То есть тогда, когда затруднено вдыхание воздуха. Не выдыхание, а вдыхание. То есть это так называемая инспираторная одышка. Многие из вас, я думаю, что с этим сталкивались. Особенно эта проблема беспокоит в ночное время. Первые приступы, когда ничего не понятно, все страшно и не знаешь, что делать. Значит, в первую очередь, если такая ситуация произошла, это может быть на фоне температуры, без каких-то предвестников со стороны вечера. Ситуации разные. В первую очередь, что надо делать? Во-первых, если приступ у ребенка такой случился, ребенку страшно. Во-первых, это ночью возникает внезапно, ребенку непонятно, что с ним происходит, соответственно, возникает паника, возникает истерика, крики, плач. Если ребенок параллельно этому видит точно такое же выражение лица у мамы, с истерикой, с паникой, с непонятием, что вообще происходит, то ситуация только усугубляется. Поэтому первое, что должен сделать родитель, который находится, или любой родственник, который находится рядом с этим ребенком, это успокоиться любыми возможными способами. Пошли, умылись быстро, 3 секунды холодной водой, открыли окно, высунулись, в общем, все что угодно, по щекам себе привели в чувство, потому что ночью информация воспринимается очень искаженно, очень субъективно. Важно здраво оценивать ситуацию, чтобы понять, как и чем помочь. Поэтому прежде всего успокоились сами, дальше успокаиваем ребенка. Параллельно того, как мы его успокаиваем, оцениваем основные проявления. Если есть температура, даем жаропонижающее, для того, чтобы пока действует препарат, можно было осуществить другие мероприятия. При таких проявлениях важно состояние воздуха вокруг. То есть важен теплый, влажный воздух. Для этого, если нет ингалятора под рукой, во-первых, напоить ребенка по возможности небольшими глотками, потому что на фоне такого кашля, чтобы не подавился и не закашлялся. Во-вторых, если нет ингалятора, идем в ванну, включаем горячую воду. Соответственно, стоим вместе с ребенком и дышим вот этим вот паром, который возникает. Для первой помощи, для экстренной помощи, если нет ингалятора, идеально, конечно, в такой ситуации обратиться за скорой медицинской помощью. В ожидании приезда врача дышим вот этим влажным, теплым воздухом. Иногда рекомендуется открыть окно и подышать воздухом снаружи, но здесь зависит от того, какая погода за окном, какой температурный режим. Поэтому все-таки правильней использовать ванну. Можно использовать пар над какой-то емкостью, над горячей водой, но там риск всегда получить какие-то ожоги. Поэтому лучше отстраненно это от каких-то горячих предметов. Если есть ингалятор, я говорю сейчас про небулайзер, я рекомендую всем его иметь, неважно, страдаете вы этим, не страдаете, было хоть раз или не было, в любом случае он хоть раз в жизни пригодится хоть кому-то, членов семьи, важно использовать его с умом. Поэтому, если нет, то в списке желаний или в списке подарков обязательно себе его зафиксируйте. Какие лекарственные препараты можно использовать для того, чтобы купировать такие приступы? Все вы слышали про пульмикорд. Пульмикорд – это местный гормональный препарат, который помогает быстро остановить воспаление, быстро восстановить слизистую, быстро минимизировать такие острые симптомы, которые я описала. Многие боятся слова «гормональный», многие осознанно не используют по причине того, что это гормональный препарат, и это совершенно неоправданно, потому что, повторюсь, это форма местного использования топического, как еще она называется. При использовании пульмикорда через небулайзер
жидкость, которую мы туда наливаем, она превращается в пар, то есть в мелкие-мелкие частички лекарственного вещества, которые попадают в дыхательные пути, в средние и в нижние, там, где сосредоточен воспалительный процесс. Соответственно, гормоны нам нужны тогда, когда нам нужна экстренная помощь. Все вы слышали, скорее всего, другой гормон, как преднизолон. Он уже используется, как правило, или в таблетках, или в инъекциях. Так вот, он нам тоже нужен в качестве экстренной помощи. Мы его используем при каких-то острых ситуациях, когда острая аллергия, при анафилактических реакциях, когда это все внезапно, резко. То есть гормоны нам помогают избежать острых ситуаций. Гормоны помогают стабилизировать состояние, выйти из острого состояния. Поэтому не надо бояться слова «гормональный», потому что местное использование гормональных препаратов не приводит к развитию побочных каких-то эффектов того, что представляется в головах большинства пациентов. Поэтому идеально дома иметь небулайзер и идеально дома иметь на случай войны несколько вот этих вот небул с пульмикортом. Это не значит, что надо на каждый кашель, на каждый чих его использовать, но это значит, что он может в каких-то таких ситуациях сэкономить вам время, нервы и быстро помочь своему ребенку. Ингаляцию можно делать в любом состоянии, при температуре, без температуры, спит ребенок или бодрствует, кричит или молчит, неважно. На качество ингаляции это никак не влияет. Удобнее всего использовать через маску, потому что мундштук в рот или есть специальные насадки для носа, у детей не всегда безопасны и не всегда эффективны. Поэтому я, кроме маски, честно говоря, ничего больше и не использовала. Что еще? Про ларинготрахеит и стенозу, в принципе, это основные важные первые моменты, которые вы можете оказать. Все остальное, сколько дышать, в каком количестве дышать, когда заканчивать, что параллельно с этим начинать, это решается только с лечащим врачом, только с тем врачом, который вас посмотрит в динамике, оценит ситуацию, обсудит вероятные причины, вирусная инфекция это или все-таки редкий вариант бактериальной инфекции, когда все-таки необходимо подключить антибиотик. Поэтому никакой самодеятельности. Разовое использование по экстренной ситуации допускается. Дальше только с назначением, только с рекомендацией. Так, про этот вопрос понятно, и то, что мы до этого обсудили, потому что все тихо сидят, замершие, и я хочу понимать, на одной ли мы с вами волне. Поэтому плюсики, кому все ясно, сердечки, кому все ясно. Если какие-то вопросы есть, то задавайте. При температуре 38 и больше можно ли использовать небулайзер? Небулайзер можно использовать при любой температуре. Это не противопоказание. Он не повышает температуру тела, потому что там нет теплого воздуха. Любые физические согревающие процедуры повышают температуру тела, остальные, кроме ингаляций. Поэтому ориентируемся на самочувствие ребенка. Если он нормально себя чувствует, нет вялости от температуры, капризности какой-то, можно температуру не снижать. Единственное, наверное, замечание, если делаете ингаляции с биродуалом, про него мы сейчас поговорим. Да, спасибо большое, я все вижу. То на фоне повышения температуры у любого человека, у ребенка в том числе, всегда отмечается тахикардия, то есть учащение сердечно-сосудистых сокращений. Многие замечали побочный эффект и реакция на биродуал – это именно развитие тахикардии. Поэтому, чтобы одно не накладывалось на другое, вот именно для ингаляции с биродуалом можно температуру снизить, если она выше 38, только из этих соображений. Но не надо ждать, пока температура пройдет, для того, чтобы делать ингаляцию, потому что очень часто ситуация.
когда обращаются за помощью, там 3-4 день болеют, проявления выраженные, ребенка беспокоит, но ингаляции не делают по причине того, что есть температура. Так вот, это заблуждение, это миф, что нельзя. Пост я писала, мы с вами это обсуждали. Так, сейчас тут было пару вопросов. Да, заряженная вода лучше всего помогает. Если сильный лающий кашель и вероятность крупа велика, можно ли на ночь пульмикорд для профилактики? Но здесь у нас пульмикорд будет не столько для профилактики, сколько еще для уменьшения вот этих вот проявлений. Поэтому с врачом можно этот вопрос обсудить. То есть я, например, придерживаюсь такой тактики. Если был какой-то приступ, как правило, он может быть в первую ночь, максимум еще на вторую ночь, проявляться в течение дня более-менее стабильной ситуации. То есть мы пульмикортом, ребенок дышит пульмикортом первые 2 дня, или, например, он дышит в течение дня физраствором, а вторую половину дня он дышит пульмикортом. То есть ближе к ночи мы подключаем пульмикорд для минимизации вот этих вот воспалительных процессов. Здесь не сколько для профилактики, потому что проявления и показания уже есть, сколько для того, чтобы избежать усиления в ночное время. Если сухой кашель только ночью, можно ли подавляющий кашель препараты и как долго? Во-первых, надо установить, в чем причина сухого кашля только ночью. Может быть разные причины: стекание слизи, першение, коклюш, затекание еды в обратную сторону. Поэтому прежде чем ответить на вопрос, можно ли подавляющий кашель препараты и как долго, надо понять, какая причина, и уже с ней работать. Поэтому по-другому я не могу ответить на этот вопрос. Пить теплую минералку при кашле с молоком, есть ли польза? Про теплую минералку, щелочное питье, оно всегда благоприятно влияет при наличии мокроты вязкой, так же, как и вообще любое питье. Поэтому, если ребенок нормально пьет, пожалуйста, можно использовать. Если он категорически против, не надо насиловать с тем, что не в данной ситуации вызывает негативную реакцию. Точно так же про молоко. Эффективность конкретно молока не доказана, то есть доказано обильный питьевой режим. Молоко идет больше как еда. Поэтому отпаивать детей молоком специально, с медом, с маслом, еще там какие-то всяческие ингредиенты намешивают. Один раз мама пришла ко мне на прием, и она озвучила мне рецепт из 10 компонентов, которые она регулярно ребенку дает. На вопрос, пробовала ли мама на себе этот чудо-средство, она ответила нет. Возникает вопрос, зачем таким образом экспериментировать, если даже на себе мы не проверили, даже себя, любимого, дорогого, мы не подвергли такому испытанию. Поэтому минимум всяческих сочетаний, потому что на компоненты, на мед, на любые другие растительные, стеноз, если мы про него говорим, может усилиться. На ночь это стандартная ситуация про теплое молоко. Здесь пробуйте, если вашему ребенку это подходит и вопросов и проблем у вас не возникает, пожалуйста, можно в качестве отвлекающего ритуала такого использовать. Ничего в этом не вижу. Так, напишите, пожалуйста, сколько времени, я опять забыла часы. Следующий момент, я так понимаю, с этим мы разобрались, да? Следующий момент – это обструктивный бронхит. То, что, наверное, делит первое место по беспокойствам и нервам в ночное время у родителей. То есть здесь у нас немножко обратная ситуация, потому что по проявлениям обструктивный бронхит – это прямо противоположная ситуация, если мы говорим про стеноз, про ларингит. Повторюсь еще раз, при стенозирующем ларинготрахеите мы с вами говорили, что там затруднен вдох, то есть когда ребенок вдыхает воздух, слышно прохождение воздуха, шумное дыхание, затрудненное, то при обструктивном бронхите, спасибо большое, то при обструктивном бронхите
Здесь проблема в затрудненном дыхании в том, что бронхи под действием вирусов или бактерий, они сужаются. То есть, соответственно, в норме у нас такое расстояние, а при проблемах оно бывает такое, или даже практически полностью перекрывается. Это проявляется наиболее часто одышкой, когда видно, что ребенок дышит в разы чаще, и это не на фоне температуры, потому что тахипноя возникает и при повышении температуры. Это не расценивается как одышка. Одышка – это тяжелое учащенное дыхание. Если оценивать ребенка со стороны, можно увидеть втяжение мышц, участвующих в дыхании. Это надключичные области, подреберные участки, межреберные участки. Не всегда родители на это обращают внимание, но на это важно обратить внимание, кто осматривает ребенка. Поэтому, когда вы вызываете врача, внимательно, объективно осматриваем ребенка для того, чтобы можно было полностью картину эту объяснить. Плюс обструктивный бронхит часто сопровождается приступообразным малопродуктивным кашлем, иногда слышны хрипы. Они еще называются дистантные, когда хрипы слышно не при аускультации, при прикладывании фонендоскопа, а на расстоянии. Они обычно такие свистящие, потому что воздух выходит из легких под нагрузкой. Можно еще это сравнить со хрустом снега, если послушать дыхание возле носа, когда ребенок дышит через нос. Основная причина обструктивных бронхитов, так же как и всех других причин, это вирусные инфекции. Здесь та же самая история, как и с ларинготрахеитами. 85% это вирус, тот, который сразу же без затекания слизи, без стекания инфекций, без опускания инфекций поражает нижние дыхательные пути, развивается обструктивный бронхит. Это может быть в первые сутки развиться, во вторые, в третьи, в зависимости от того, какая вирусная инфекция. Плюс есть ряд детей, у которых это особенность реакции, когда на любую вирусную инфекцию развивается обструктивный бронхит. У детей до 3 лет особенность строения бронхолегочной системы, та, которая провоцирует развитие обструкций. Это более широкое строение грудной клетки, более широкое и горизонтальное расположение бронхов, которое способствует тому, что они быстрее подвержены спазму. Поэтому у детей до 3 лет частые обструктивные бронхиты на фоне других проявлений вирусной инфекции не расцениваются как, например, проявление аллергии, и мы бронхиальную астму имеем в последнюю очередь в виду. Если это ребенок старше, там надо оценивать всегда анамнез. Я думаю, что вы слышали про количество 3 обструктивных бронхитов, за которым следует постановка бронхиальной астмы. Так вот, это не очень правильно, потому что важно расценивать, в каком виде, в какой форме эти обструктивные бронхиты проявлялись. Потому что если это с температурой на фоне соплей, других проявлений вирусной инфекции, это одна история. Если это обструктивный бронхит на ровном месте, после контакта с кошкой, после цветения, после контакта еще с чем-то, без температуры, быстро прошел на фоне бронхолитиков, это совершенно другая история. Поэтому здесь всегда важен анамнез. Еще раз повторюсь, внимательное наблюдение за ребенком, как врача, так и родителей. Первая помощь при обструктивном бронхите. Начало у нас то же самое. Во-первых, успокоить ребенка, успокоиться самим. Реже, конечно, это бывает, что это исключительно в ночное время, то есть обструктивные бронхиты не так часто ночные гости, но тем не менее. Поэтому там у нас уже влажный воздух не настолько быстро поможет, как при ларингитах, но нам здесь опять же пригодится ингалятор. И здесь как раз мы вспоминаем про такое вещество, как бередуал. Бередуал – это бронхолитик, который имеет в своем составе 2 вещества, которые способствуют расширению бронхов,
и уменьшению вот этих вот проявлений. Плюс разжижают немножко мокроту и способствуют ее более легкому отхождению. Поэтому многие родители точно так же боятся Берудуала, как и Пульмикорд, только здесь по причине того, что он как-то влияет на сердце негативно, многие слышали об этом. Но при кратковременном использовании по назначению врача, под контролем врача, никаких серьезных осложнений, последствий быть не может. Обычно проблемы на фоне приема бронхолитиков возникают во взрослом возрасте, когда люди бесконтрольно, без назначения врача используют эти препараты годами. Тогда это может вызвать серьезные проблемы со стороны сердечно-сосудистой системы. Если у ребенка используется Берудуал в течение 5-7 дней, несколько раз в день, это никак не повлияет на его сердечно-сосудистую систему. Могут быть какие-то минимальные проявления в виде сердцебиения, головокружения, но это обычно в более старшем возрасте. То есть маленькие дети, как правило, никак не реагируют. Может развиться небольшая тахикардия, но ни вы ее не заметите, ни ребенок это не заметит. Поэтому ингаляция с Берудуалом, здесь влажный воздух и какой-то теплый воздух не окажет уже своего какого-то лечебного эффекта. Как второстепенный отвлекающий момент важно следить за влажностью и температурой и за обильным питьем. Берудуал, если говорить про дозы, то ориентируемся на вес ребенка, в среднем это где-то 10 капель. Дальше не буду вдаваться в подробности. Если на первом году, то это лучше дождаться врача, чтобы он вам назначил этот препарат. По поводу муколитиков и еще каких-то других препаратов при обструктивном бронхите, это все-таки с лечащим врачом. Это неправильно обсуждать это в прямом эфире. Важный момент. Очень часто родители считают, что при слове бронхит, обструктивный бронхит, обязательно следует антибактериальная терапия. Так вот, это совершенно неправильно. Бронхит – это обозначение места воспалительного процесса. Точно так же, как ринит – это сопли, насморк, воспаление слизистой носа, фарингит – это воспаление горла, танзилит – это воспаление миндалин, трахеит – воспаление трахеи, бронхит – воспаление в бронхах. Это не говорит о том, что это бактериальная инфекция и нужна антибактериальная терапия. Поэтому не надо это взаимосвязывать. Потому что 85% обструктивных бронхитов – это вирусная история, вне зависимости от того, насколько бывают тяжелые проявления. Если обструктивный бронхит достаточно выраженный, с тяжелой одышкой, с нарушением дыхания, к Берудуалу подключается Пульмикорд. В комбинации их можно делать одновременно в одном флаконе. Раньше была рекомендация разделять эти препараты по времени, то есть сначала делаем ингаляцию с Берудуалом, потом через 20-30 минут с Пульмикордом. Сейчас разрешается делать вот эти коктейли, дышать одновременно. Важный момент, не сказала, после ингаляции с Пульмикордом не забываем полоскать рот или просто пить воду, давать ребенку, потому что частая реакция на Пульмикорд на слизистых – это развитие молочницы, кандидоза. Так вот, чтобы потом с этой историей не разбираться, занимаемся профилактикой. И сделали ингаляцию с Пульмикордом, попили воды, точнее дали ребенку попить воды или прополоскали рот, если ребенок умеет. Что еще? Как долго использовать назначенную терапию решает только врач. Если есть положительная динамика, я обычно отпускаю на 2-3 дня. Дальше через 2-3 дня обязательно динамический осмотр для оценки объективных данных. Есть одышка, нет одышки, есть хрипы, нет хрипов. Если есть хрипы, то какие были, какие стали, в каком месте. Поэтому не пропадайте из поля зрения врача больше, чем вот на 2-3 дня, для того, чтобы оценить динамику и правильно скорректировать дальнейшее лечение. Потому что ситуации бывают разные. Кому-то ингаляции достаточно на 1 день назначить, а кто-то ингаляции получает 7-10 дней.
Поэтому все индивидуально, и уж точно не с соседями, друзьями, не с родственниками обсуждаем, как долго делать те или иные ингаляции. Особенно бывает рекомендации: вы слишком долго делаете ингаляцию, уже все, пора заканчивать, это вредно, это то, это сё. Этот вопрос вы обсуждаете только со своим врачом, а не с родственниками, друзьями, подругами. Очень важно, потому что очень часто несвоевременно, самостоятельно заканчивают лечение по причине каких-то необоснованных страхов, тем самым ухудшая состояние ребенка, тем самым продляя лечение, скажем так, в ближайшем будущем. Поэтому только с врачом, только под контролем врача. Ищите того врача, с кем вы найдете общий язык и будете все это дело вместе контролировать. Понятно что-нибудь? Плюсы, минусы, вопросы. И напишите еще, пожалуйста, время, сколько осталось. Меня кто не слышит? У меня в ответ тишина. Да, спасибо большое за то, что вы здесь, и за то, что я понятно изъясняюсь. Основные причины мы с вами разобрали. Да, про время еще напишите, пожалуйста, чтобы я не успела сохранить. Потому что когда у меня высвечивает осталось 2 минуты, у меня обычно все слетает. Да, спасибо большое, значит, будем заканчивать. Про пневмонию здесь коротко расскажу, потому что кашель при них тоже есть. Как правило, это антибактериальная терапия, а дальше все по проявлениям, потому что при пневмониях может быть и биридуал, и пульмикорд, и всяческие любые возможные муколитики, бронхолитики, все что угодно. Но это... Спасибо, я рада, что понятно. Но это уже отдельная история. Да, спасибо за время. Несколько вопросов. Какой кашель не трогать? Не трогать тот кашель, который не мешает ребенку. То есть, если мокрота отходит хорошо, ребенок активный, подвижный, самочувствие хорошее, не надо его пичкать какими-то препаратами. Питьевой режим, влажность воздуха, дыхательная гимнастика, воздушные шарики надуваем, мыльные пузыри надуваем, двигательная активность, обязательно гуляем при любом состоянии, даже если у ребенка бронхит, если у ребенка пневмония, если вы получаете антибиотик, он получает антибиотик, но нет у ребенка признаков интоксикации, нарушения самочувствия, температуры, обязательно выходим на прогулку. Это важно, это нужно, это будет помогать. Не надо мариноваться 10 дней, пока лечимся. От этого тоже зависит скорейшее выздоровление. Поэтому не трогаем тот кашель, который сильно не мешает. При кашле важно симптоматическое лечение для облегчения тех симптомов, которые беспокоят. Как только проявления минимизировались и не мешают ребенку, и вы видите, что все идет в нужную сторону, можно убирать какие-то препараты. Но опять же, с врачом это дело обсуждаем, если мы говорим про ингаляции. Ингаляции с эфирными маслами я все-таки не рекомендую у детей, потому что высокий риск аллергических реакций. Это мы говорим уже здесь не про небулайзер, а про местные согревающие процедуры. Ирина, молодцы. 3 дня обильного теплого питья и полностью ликвидировали кашель. К этому надо тоже прийти, чтобы были силы и нервы на такое нелечение, потому что не все к этому готовы, и не все на это согласны. Был вопрос по поводу кашля у 3-месячного ребенка. Здесь только с врачом могут быть разные причины. Кашель сухой до рвоты мы разобрали. Про дыхательную гимнастику и остаточный кашель тоже с вами обсудили. Буду заканчивать, чтобы успеть сохранить эфир. Да, большое спасибо за активность, за большую явку. Нелли, обязательно все получится. Не надо завидовать, надо потихонечку пробовать. Это тоже не с первого раза получилось, и это важно отдавать себе отчет в своих действиях и
обязательно все получится. Поэтому в каждой истории своя индивидуальность есть, поэтому не надо всегда ориентироваться на кого-то другого. Вот, поэтому спасибо большое за активность, большое спасибо за поддержку, за сердечки. Рада была видеть вас. До следующего понедельника. Тему предлагайте. Хорошей рабочей недели. Посты пишем, что-то будет интересное, так что не пропадаем и на связи. До свидания, всего хорошего.